Так, тут только два контакта задействованы. Вот. Со стороны вот вырез. Угу. Вставлять так. надо вырез. так вот. Да? Тут здесь вырез. Ну, вот он. задействовані только два контакта є вставляти тут є втулочка щоб попасти на, на ті два як не буду робити то треба буде прозванювати ну в принципі це внутрі ми оставляємо ось така фігована, оставляємо тут кстати не підключили концевик вот мы но он там задействованный. Все, главное, чтобы цены не растеряшили. И вот правильное подключение. Вырез. Есть в третью щиту. Аналогично в остальных. Это другие же контакт тоже вот с таким вырезом, поэтому два края не работают, третий не работает. И тут вот он как снимается, выкручивается это фиговина и спаза паз где он стоит, надо в паз обязательно вставлять и там сейчас так само сделаем. тут тоже все края подписаны где куда что включать на дальнюю один один на ближнюю два два один два вот. вставляется пасто вот он тут в паза должно быть оно тут не надо накручивать сейчас а, есть он. Хотя... еще я не бачу. Будем потом разбираться.